Я появился на свет в дремучей чаще, в одном из тех укромных мест, о которых ведают лишь обитатели леса. Здесь меня ждало удивительное приключение. В вечном круге жизни все взаимосвязано. Пришло время найти мне свою судьбу. Будь смелым, будь храбрым, будь счастлив. Бэмби, мой маленький милый Бэмби. Бэмби. История жизни в лесу.